Друзья, всем привет! Вы на канале Техцентра Автоматика. В этом видео я вам расскажу о ремонте вот этого Мерседеса 212 кузове. Он 2012 года с пробегом около 185 тысяч километров приехал на диагностику ходовой части и на последующий ремонт по рекомендациям. Человек жаловался на многочисленные стуки, подстукивания в задней подвеске. Здесь специфика заключается в том, что большое количество рычагов, как следствие сайлентблоков, и диагностировать на ходу, что именно там подстукивает, достаточно сложно. Диагностика проводится исключительно вот в таком поднятом виде. Я сейчас вам расскажу, что именно меняется и в чем заключается здесь специфика этой самой замены и почему ремонт достаточно как трудоемкий, да, как говорится, потому что вот эта работа у мастера в одно лицо, скажем так, займет около полудня. Давайте прямо в режиме реального времени, не отвлекая мастера, расскажу, в чем суть. На задней подвеске расположено 10 рычагов сразу же. 1, 2, 3. И вот он, 4. То есть на каждом колесе по 5 рычагов. Этот, наверное, можно вот этот вот формально назвать тоже поперечным, правда верхним. Чем вся эта история усложнена? Тем, что поменять все рычаги, кроме вот этого, верхнего продольного, на самом деле не составляет труда. Здесь ничего снимать не надо. Что этот рычаг, видите, он уже заменен. Что вот этот, который тоже уже заменен, и верхний, без проблем. А вот этот вот рычаг подлючий, чтобы его заменить, необходимо снять всю заднюю часть вместе с подрамником, вместе с редуктором и отсоединить всю эту тему от кардана. Вот сейчас болты были откручены и будет происходить съем. Понятное дело, что вот эта часть, она, подвешиваться, да, условно будет, для того, чтобы подлезть. А почему сложно подлезть? Вот для того, чтобы вот этот рычаг открутить, его просто так не получается, потому что ключ упирается в кузов и просто не получается его открутить. Естественно, все, скажем так, навесное, да, в том числе датчики, провода, это будет отсоединяться для того, чтобы произвести замену этих рычагов. Поэтому если у вас есть стук именно от этих рычагов, и вы собираетесь ради них вот так же все снимать, наверное, имеет смысл заменить тогда уж все рычаги, разом, если они тоже с намеком на какие-то звуки посторонние или на какие-то трещины и вот эту вот всю историю. Вот усложняется немного весь этот процесс тем, что с направляющей не хочет выходить кардан, приходится его немного силой, попросить, скажем так, силой. Вежливо не выходит. Друзья, небольшой комментарий, насколько у вас там толстые или какие-то камазные тормозные шланги не были, рекомендация все-таки либо на проволочку, либо вот как в этом случае на хомутик подвешивать суппорта. Нежелательно оставлять на тормозных шлангах. Ничего страшного, я думаю, вот в данном случае ничего страшного бы не произошло, но тем не менее, береженного Бог бережет. В машине самое главное тормоза, а не что-то там, мотор или еще что-то. Вот, это безопасность в первую очередь. И давайте посмотрим на те запчасти, которые будут установлены. Новенькие, поддался кардан, да, вышло? Да, с направляющих вышло. Вот они, да? Коррозия вот тут. Они небольшого, отмечу, немного они выступают, входят они в хвостовик, получается, редуктора вот сюда вот. И, собственно, небольшая коррозия есть, прикисла вся эта история, и поэтому с трудом выходил. Буквально 5 минут и вышло. Все, подвесили, дальше снимается вся история, вся задняя часть, и прекрасно. Хотел отметить, что сзади, после всей этой процедуры, после того, как все будет заменено, естественно, нужно будет еще сделать развал схождения на обе оси. Здесь регулируется у нас только схождение. Схождение здесь регулируется за счет вот этих вот рычагов, за счет вот этого, в частности, вот он, вот сюда крепится. Развал здесь не регулируется. Вот этими болтами будет отрегулировано. Вот здесь, а здесь вот, видите, вытащено. Здесь рычаг демонтирован. А спереди у нас что получается? Спереди у нас регулируется и развал, и схождение. За схождение у нас тяги отвечают, а за развал вот эти вот рычаги, точнее вот эти вот
гайки. Здесь регулируется он в двух положениях, либо в левую сторону, либо в правую. Вот, видите, вот она шпилька с гайкой, и с левой стороны на этой, на болту с резьбой, там есть срез. И вот этот срез либо влево, либо вправо смотрит. Соответственно, таким образом здесь и регулировка происходит. Вот тоже еще немного такой момент. Отстыковал, да? Трос ручника, который тоже необходимо отсоединить. Ой, немного сыпется. Там есть такой коннектор в виде бочонка. Соответственно, руками необходимо залезть и вытащить непосредственно трос из этого бочонка. Сейчас мастер достанет его. Или вы там бочонок вот останетесь? Вот, где он? Он здесь вот остается. Ага, вот он. И сюда заходит вторая часть троса. Видите, вот на этом остается, а вот он заходит. Ну, такой соединитель, скажем так. Соответственно, его надо сжать, внутрь упереть и вытащить сверху. По деньгам что у нас получается? Замена всех рычагов со снятием задней подвески, да, вот она обусловлена таким трудоемким процессом, как следствие, немного дорогая получается. Ну, как для Мерседеса, наверное, норма. Плюс развал схождения, плюс диагностика на круг выйдет порядка 28 тысяч рублей, около того. Вот, собственно, и все. Кому было полезно, ставьте лайки. Кому бесполезно, можете дизлайк поставить и написать какой-нибудь приятный или неприятный комментарий. Всем бодрости духа, спасибо, что были с нами и удачи!